Меня зовут Юлия Керн. Я дизайнер одежды, модельер, стилист. И так как написала Катерина, женщина, которая два года назад я уехала в новую для себя абсолютно страну. Почему говорю новую? Потому что очень много лет я путешествовала по Европе, по разным странам. Мне это интересно. Я думаю, что путешествовать это здорово, и все это любят. Два года назад мы э, купили билеты с мужем, э, сделали себе польскую визу, и уехали на Канарские острова. Э, скажем так, к абсолютно незнакомым людям, которые нам предложили поднять стартап. Э, то есть это абсолютно такое новое движение, абсолютно такое новое решение, и мы абсолютно ничем не руководствовались. Вот был такой позыв. Мы это сделали. Сейчас я, конечно же, сразу же расскажу о том, что интересует каждого из вас. Вот. Для того, чтобы мы сейчас познакомились, и чтобы каждый из вас смог слышать те ответы, которые хочет, чтобы я могла это уловить, где-то себе черпнуть э, и, и, конечно же, ответить на эти, на эти вопросы. Тут мне хотят давать такие интересные карточки, очень красивые. Э, и... Подсунула. Да. Подсумно. <связано> а я придумала м, даже такую игру с ними. Э, я сейчас просто пройдусь, а вы выберете, ну, как, гад, как, да? как карты, да, выберите себе наугад. Так, зробимо це немножко Так, да, Я можу зразу сказати, що там карточка вона складається з двох сторін. На одній стороні запитання, а з іншої сторони ваша асоціація з цим запитанням. І е, на основі цього ви розкажете про свої очікування від сьогоднішнього. Як Просто тянете, да. А смотрите, можна Катя? Да, нужно. Нюхать, щупать. можно spans. мне? Так. у меня второй раз одна и та же карта с этой колонкой. О чем это shocked? тебе? Она меня злит, просто эта карта. А это питание для вас. Хорошо. есть должна быть пережита. Ну, теперь по часовой стрелке, да? Немножко расскажите о себе и как-то интерпретируйте тот вопрос, который у вас на карточке. А вы не поехали бейджик? Зовут. Вот я на второй раз на бизнес-ланче. Мне все очень нравится. Вопрос или о себе еще что-то. Я сейчас мама прикрыть. Пока что занимаюсь творчеством. Но и ищу себя в этой жизни тоже. Какой будет следующий шаг? Вопрос. И картинка. Ну, наверное, эти вопросы да, мы будем относить именно к той теме, Ну, как бы, которая сегодня заявлена. Поэтому какой у вас будет следующий шаг после того, как я расскажу інформацию, которой я обладаю? Я так допомагаю, правильно, да? Mm -hmm. Я думаю, що це запитання можна відкласти до кінця э, цього ланчу, і тоді ти зможеш дати на нього відповідь. Так. Mm -hmm. Отлично. Ми к нам вернемся, значить. Меня зовут Татьяна. Как ты отпустишь что на что не можешь повлиять? Я на то, что не могу повлиять, если честно, я спокойно к этому отношусь. Я иногда применяю какие-то действия, борюсь. Если у меня не получается фиг, я сдамся. Вот. Но если я вижу, что действительно момент надо отпустить, то я стараюсь это сделать потом вокруг ездит ученых людей, которые со стороны могут какую-то рекомендацию дать, если уже совсем застрял. Ну и как бы все равно выходишь из ситуации. Эта карта мне попадается с этой колоды второй раз. В, наверное, месяц назад эта карта мне попадалась. Вот она попалась сейчас. как его знает, о чем она. Ну вот сейчас я вижу, что она в очках. Раньше на это ну, не очень обратила внимание. Тут, скорее всего, я все-таки не розовые очки одела, а тут вообще коричневые очки, видишь? То есть это не то, что я там летаю в облаках, а я просто, видно, не хочу каких-то очевидных вещей. Вот, и еще и трушу при этом, кстати, ну, как мне кажется. Вот. А так как я человек уверенный и сильный, я не люблю это признавать. Я эту трусость там где-то запитываю, знаю да, это дочка. Да, ну, надо разобраться, надо подумать. Ну, классно, а какие как ожидания от сегодняшнего ланча? Слушай, я просто пришла, потому что мне интересен человек, мне интересна ее история, и я тоже очень люблю что-то новое, и я люблю рисковать, и я вообще люблю эту жизнь, она такая классная. Ну, то есть мне просто интересно. А какие-то ожидания, конечно, это интересно будет истории, каждый человек здесь всегда интересный тебя хочу видеть на этой неделе. Хорошее начало недели. Хорошая традиция. Супер. Что, что мешает, что заложает? Я mm уже -hmm. про Сразар, заложаем музыка. А что заводить выехать после рекомендации Юлии, я знаю, потому что тут сова. Тут, я так думаю, что это два ежечки лобами сидят. Я знаю про що це в моєму житті. Чому я тут? Я хотіла вчора бути. Мені не вдалося, я, я дуже хотіла вчора бути. А сьогодні я зранку пішла в собор на службу. І після служби я, я зрозуміла, що мені треба, треба до вас. Ну, просто я відчула. на ноги, понесли бігом пишу смс- якщо є місця, значить Бог мене приведе. Якщо ні, значить не сьогодні. Я дуже рада, що я тут. Слова це про мудрість. Здравствуйте, меня зовут Ольга. Я с вами первый раз. Мне, мне вас а, так разрекламировали, рассказали, что прям здорово, здорово, здорово. А, Алена Шпак Лена вот. Она захворила бедняжка. Да, ну, ничего, она нас дыбится Кстати, в эфире. это был бы повод еще и увидеться, потому что видимся мы достаточно редко. Вот. Мне очень понравилось то, как она рассказала. Я мама двоих мальчиков маленьких, 5-3 годика, поэтому я, у меня декрет за декретом получается. Первым и а во втором я наполовину работала, половину дома сидела, но сейчас я ими занимаюсь на всякие занятия, курсы и так далее. Детей надо готовить в школе. Вот, вот как Фирма закончила свое существование и вот я год сижу уже полностью отдана детям. А, тема которая поднимается сегодня мне очень интересно потому что все время пока у нас дети муж меня накручивает надо надо что-то детям лучшее образование нужно куда-то ехать а у меня достаточно такой а, на подъем я легкая чтобы куда-то поехать попутешествовать а так чтобы прям переезжать это очень сложно. Поэтому э, для меня вот этот вот вопрос, что может пойти не так, это мой вопрос вообще Я. что-то может, что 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 может пойти. А кто-то может пойти кто не так. А кто-то я. Кто-то кто пошел вот. не так. Потому что на меня всю ответственность. Вот ты должна выбрать куда, ты должна... А я запросто, я с собой. И вот на меня эта ответственность возлагается, для меня это очень что-то не так. Вдруг я выберу что-то не так, но тогда я получу. Вот. Но с такими карточками я встречаюсь первый раз. Поэтому достаточно интересно. Угу. Хорошо. Наташа? Привет. Меня зовут Наталья. Какая чудесная карточка. Я ее краем глаза увидела. Она была яркая. Я ее тянула и говорю, хочется чего-то яркого и светлого в своей жизни. Тут вот вопрос, да, с чем связана ситуация, да? Но она вроде как новогодняя, но она не новогодняя, она вот именно такая, такая очень позитивная, потому что здесь есть свет, уже что-то растет, уже даже прорастает, тут уже даже есть плоды, результаты, да. Есть вот лечка с водичкой, ну и три плана, да, три плана бытия. Mm -hmm. Карточки сделано все. Да? Вот. И эта карточка связана с тем, что буквально как-то вот, ну, скажем так. Когда я э, здесь была спикером, пришла Юля, и я Юлю как-то так вот чисто так выглянула ну, на нее глазом и влюбилась. Когда она еще рассказала, как это путешествует, у меня просто что-то произошло, потому что в последнее время понимаю, ну чего-то хочется, да, но вопрос ну чего хочется, да, и вот начинаешь понимать, что границ в принципе нет. То есть как бы то, что я делаю здесь, я могу делать в другой стране, еще что-то, да, есть вещи, которые там, ну, у меня не связаны на языке, я не владею свободным языком, но как бы это те вещи, которые от меня зависят, надо выучить, не надо, хотя можно найти русскоязычную общину, потому что в самом Нью-Йорке если совершенно не парится, вот, то есть как бы ушло что-то из головы, которое ставило границы и говорило, ну вот, а что там, а как, ну, то есть вот это, да, вот, пуп, и все классно, вот такой вот свет, вот такая лампочка загорелась, все светило, и, ну, в общем, вот, так что хочу послушать и хочу прочувствовать вот этот вот дух, да, вот путешествие, вот, когда я еду и перееду и чувствую, что все классно. Круто. Благодарю. Спасибо. Отпусти. Отпусти. к этой теме, то есть иногда пропускает, иногда опять вот что-то вот хочется. А вместе с этим я хочу еще открыть детский садик, в общем, противоречивая совершенно вещь, но ну, такая противоречивая. <с advising> Вопрос у меня, зачем тебе эта ситуация? Зачем мне эта ситуация? Либо открывать, либо уезжать. Вот, картинка вообще интересная, в Ливии, вот, я понимаю, мне кажется, что там вода. А, Корзина и яблоки. Интересно, мне очень послушает что-то. То есть, может быть, я аргументирую, конечно, мужа, смотивирую его, может, все-таки ну, мы пойдем были в Нью-Йорке, мы были в разных других странах. То есть мне не страшно. Ему страшно, большая относится, но мужчина, конечно, на его плечи ложится. Да. То есть для него это начало с нуля. Вот так и говорит. Для меня это вот начало. с нуля. Здесь у него что-то уже есть, он держится, ему хорошо, комфортно, нормально жить. А вот, вот, вот жена чего-то куда-то двигает. не очень такого таком настроении ресурсов, но она держит гранаты, это мои любимые фрукты. Вот, они такие ярко-красные, с, с таким намеком, что типа у меня очень много козырей, вот, у меня на самом деле много всего есть. Вот, ну, скажем так, нужно, нужно этим воспользоваться. Мы с мужем, деток у нас пока нету, вот, но тут вопрос больше во мне, наверное, чем в нем. А, вот, а, ну, мы достаточно легкие на подъем, ну, и, в принципе, были такие запросы а, поехать, ну, как бы, конечно, мы путешествуем за границу, но это так, в формате отдыха, там, 10-14 дней. Вот, ну, конечно, хотелось бы поехать на месяц хотя бы, там, возможно, вообще на год поехать, пожить, расширить свои границы. Вот, ну, и вопрос, как, бы, как бы я стала задумываться в последнее время о вопросе вообще переезда а, с этой страны, а, потому что, во-первых, а, ну, как бы, такая ситуация, и так прослеживаешь перспективы вопросно, как -то, стоит ли, не стоит ли вот, на дальнейшую перспективу что-то думать. Вот, с одной стороны, с другой стороны, с другой стороны, все мои друзья такие или близкие мне ну, люди интересные. Все сейчас активно, кто Green карт выиграл, кто купил недвижимость, кто просто в Канаду, то есть, ну, все люди, которые для меня авторитетные, которые, как бы, ну, реально чего-то стоят и достигли в жизни, они вот уезжают отсюда. Вот, и как бы ну, мне интересно послушать как бы, человека, который был за границей. Да, то есть, что, ну, что плюс-минус, как, бы, как бы, чтобы хотя бы немножко типа, приоткрылась завеса вот в формате не просто поехал как турист, посмотрел здесь достопримечательности, а как это сам. Да, пожить да. там. Вот. И вот у меня вопрос, какой будет первый шаг. Первый шаг, у меня сейчас, сейчас на встали первый шаг, направление определены, надо делать шаги. Вот. Ну, как бы я вспомнила, что мне муж предложил сходить на выставку международной недвижимости, которая будет тут они 11 февраля, то есть на этой неделе. Я думаю, что буду поспорить. Ну, я с тобой. есть, хочется понимать, как там можно жить, как там можно зарабатывать. Болгария тоже интересная страна, она достаточно такая, имеет ну, много своих плюсов, ну также и минусов. Вот. Минус больше у нас, потому что мы не знаем, что там делать и как вообще себя найти. Вот. Сюда пришла за пониманием, как можно зарабатывать там. А по детям, в принципе, мы уже тоже понимаем, как это можно реализовать, потому что у нас многие даже родственники... Ну, то есть есть несколько вариантов, например, обучать их в местных школах, вот, или обучать их в институтах. Ну, в общем такие более практические вопросы. Как, в конце концов, там уже жить и работать. Вот, а в карточке, которую я получила, я увидела вот такой дерево с перцем. И тут перца рассыпалась, тут перца рассыпаны. Для меня я поняла, что хватит себя зажимать, хватит себя... Ну, короче, во мне этого перца много, а я его ну, типа, не перчи. Вот. А, то есть мне просто нужно расслабиться и быть тем, кто я есть. Вот. Что даст ресурс для дальнейшего движения? что во мне есть, ну я просто начну двигаться и начну выстегать там, что мне нужно. Спасибо. Круто. Всем добрый день, меня зовут Аня. Я сегодня здесь, наверное, неспроста. Мне эта тема откликнулась где-то в душе. Начала себе немножко. Я занимаюсь, вообще, очень люблю заниматься стартапами. Руковожу сейчас Это проект для мамы. И, вообще, достаточно интересно каких-то новых бизнес начинания а, но так как я сейчас уже в ожидании будущая мама поэтому немножко этот момент притормозился но у нас мужем еще и семейный бизнес и а, есть такое желание развивать его за рубеж в принципе есть, а, и есть предпосылки и возможности какие-то и у меня есть конкретные какие-то интересы Мне вот интересно, какие есть там, возможности инвестиций в зарубежье, и, возможно, есть гранты за рубеж. А, насколько а, сейчас надо открыть к, к украинским идеям, да, которые могут как-то изменить мир в лучшую сторону. А, ну, собственно, вот об этом хотелось бы поможет что-то услышать и узнать. А, что у меня сегодня за вопрос? Как ты можешь повлиять на ситуацию? И замечательная картинка э, с туфельками. Э, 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 вот первое, что я подумала, вот есть хорошая такая английская фраза, Walking my shoes. Э, ноги в руки, а бываю ой, иди, как ты можешь повлиять, действовать. Mm -hmm. <связь> Спасибо. Спасибо. Зачем тебе не решать ситуацию? Зачем тебе не решать ситуацию? И тут эта корзинка с помидорами. Я долго рассматривала, что это такое. Помидоры. Значит, и вот я вот так давно хочу в Испанию. Динка распахла. она видит, она распахла. Не так, что я принесла его даже Со мной, очевидно, готовы делиться по месту Они меня, возможно, ждут. А вот это зачем тебе не решать ситуацию? Может быть, почему я не беру на себя ответственность? Задумалась, интересно. Или вообще очень интересно, потому что хочется поехать человек общительный, у меня даже без слов я могу друг человека понять, договориться, поэтому мне интересно. Хорошо, если вы хотите, да, пожалуйста.